Доброе утро, мои хорошие. Теремикус, мои любимые солнышки. Друзья мои, по ту сторону экрана. Экранные друзья, как вы пишете. Даже не экранные друзья, а экранная семья. Вот я бы так сказала. Потому что я делюсь с вами своей жизнью, и плохим, и хорошим, в общем, всяким. Ты можешь меня не прибивать, Синичка? Не положила семечек, только вышла из душа, еще не проснулась до конца. Честное слово, какое-то. Первым делом надо накормить синичек. Потом можно было только идти мыться. А теперь пойдем с вами сделаем... Мы часто очень делаем на завтраке здесь. Я и дома делаю лаваш. Просили, чтобы я сняла этот лаваш. Ну, в принципе, постоянно его делаю. Думала, вы уже все знаете. Но зрителей больше становится, новых подписывается. Всем вам здрасте. Вот, и добро пожаловать на канал. И сейчас мы пойдем сделаем вот этот на завтрак, этот лаваш, как его делаю я, и там делать нечего. В общем-то, это предельно просто, даже, знаете, прям, совсем, даже слишком просто. Вот, довольно вкусно, кофе, с кофе все это, и на улице с вами посидим. Пахнет чем-то вкусненьким. Лаваш у меня вот такой небольшой, кругленький такой, то есть сколько штук, 6 в пачке. Туда колбаску, мама любит, когда ее покрошить, я люблю прямо вот такими кругляшками. Для соуса у меня идет кетчуп или бургер и касте. Это там, где майонез и кетчуп уже вместе. Ну и разные виды сыра. Помидорчик тоже, пармезан, там эстонский сыр тертый, в общем, всякие есть. Чисто такое, знаете, осмотр холодильника. Копченую колбаску, какую-нибудь там ветчинку еще, и все. Сейчас покажу. Укропчик. Свежий лук, красный лук. Пошел. Я чуть-чуть масла на сковородку. Чайную ложечку там. Сейчас будет шуметь чайник, не обращайте внимания. Потому что, видите ли, канал не кулинарный, а жизненный. Поэтому мы здесь не в смысле красоты, а чтобы еще и кофе попить. Колбаску. Я люблю, говорю, такими. Мама любит, чтобы покрошили. И помидоры она тоже любит крошеные, как бы так вот. А то так кусаешь, типа все вытягивается. Кому что. Ей я сделаю так вот. По-разному, в общем, два варианта. Так вот, колбаски, какую-нибудь ветчинку. Или такая ветчина. А все подряд туда сувать не надо. Это ломтик или как бы. Я так делаю. Или вот такая раковина. И теперь собираем наш лаваш. Посмотрим, что нам вкусненького здесь предложат, что положат. Вот такие кругленькие, поджаренной стороной вверх, а вот этой бледной вниз. Вот так кладу. Теперь соус бургера вот так вот. Мама любит острее, я чуть-чуть мага там как бы, кто что. Такой вот наборчик. Дуэт такой. Так вот все распределяем. Поняли меня, типа мини-пицца, не знаю, как назвать. Теперь сюда помидорчик. Копченой колбаски. Вот так вот. И чуть-чуть ветчинки. Совсем, видите, здесь всего немного. Потому что он небольшой. Так, теперь сюда кладем ломтик сыра. А лучше его порвать. Вот так вот порвать. Чтобы он везде вот так вот был. И закрываем второй частью нашего лаваша опять бледной стороной вверх. А прожаренный туда. И все. И как назло выключился чайник.
Все, что я говорила, было в шуме. Ну, в общем, обычная жизнь обычной семьи, короче. Как и заявлено на канале. Теперь ждем, пока он немножечко прожарится, потом его перевернем. Вот когда очень мелко все крошишь, вот это переворачивание потом вам аукнется. Лучше, когда все цельное, но мама любит так, а мы будем ее ублажать. Теперь попытаемся его перевернуть. Получилось. Вот так. И теперь сверху каким-то видом сыра я приступаю. Лучше пармезан, конечно. Ну, всякий можно. Джилга вот вкусный, пармезан вкусный. Вот так вот для вида вот так немножко пармезана. Ну, вот этот я еще люблю джилга. Так, вот чуть-чуть. Эстонского капельку. Ну, всего, знаете, прямо вот наборчик такой. По краешкам туда это вот хрустит, все вкусно. Ну, вот так. И все. Я люблю закрывать под крышку, чтобы все это расплавилось, но тогда он не будет так хрустеть. Мама любит, чтобы все хрустело, поэтому крышкой я не закрываю. Разные виды конфигурации есть. Я делала и рулетики из него. И рулетики я делала из него, знаете, еще туда потом в яйцо макала, там что заворачиваешь. Тут вариации с этим, с лавашами. Здесь очень-очень много всего, чего можно накрутить. И в яйце обвалять, и рулетиками нарезать, и такими, и сякими, и большой, и пирожки, и жареные грибы с луком туда, и, в общем, миллион. Но это вот такое самое быстрое, что вот мы делаем часто на даче. Кофе заварен в наши миниатюрные литровые кружечки, и мы идем пить кофе на веранду. Снимаю его со сковородки, и я его еще всегда вот так снимаю его со сковородки, да, когда я еще вот так его разрезаю пополам. И тогда получаются такие, как две половинки, хрустящие на завтрак, значит, очень приятно. Ну, вот так вот, совершенно просто, да, ну, как бы две половинки. Ну, хорошо посыпать, конечно, правильно, мама говорит, что укропом, каким-то зеленым луком, кинзой, все, что у вас есть, зелени сюда подбольше. У нас здесь просто сейчас этого ничего нет. Так что, в общем, присоединяйтесь к нам и пьем кофе. Себе я сделаю то же самое, только не нарезаю, а прямо вот целиком помидорчики, ветчинку, все то же самое. Ну, вышли мы на улицу. Думаете, кофе дадут попить? Нет. Слышите, кричат как? Требуют семечек. А семечек у меня совсем немножко осталось. Не кричи. Да, сейчас. Вчера мы пекли с вами черничный пирог. Он был горячий, а теперь утром еще вкуснее. Ну а в холодном, остывшем виде на завтрак это вообще нереально вкусно. Вы даже не представляете себе. Дела дачные хлопоты. Полить цветочки, посадить, поймать мышку. Ну, вы понимаете. Мяу. Мы напились кофе. Мы съели свой лаваш, посидели, поболтали на веранде. И, значит, строили такие планы, что завтра, наверное, поедем в кино, там, может, что-то по магазинам, то все. А нет. Позвонил муж и сказал, что никакого кино не будет. Кино не будет, что завтра я должна встречать маляров. Они приедут, и у нас опять стройка. Мы с вами будем заканчивать тело камина, вот эту шпаклевку, которую мы покупали в Таллине, да, колорировали и так далее. Вот приедут маляры и будут эту шпаклевать наш камин. Но это не так как бы просто делается, что пришел и шпаклюй, да? А шпаклевка это же такое дело, когда ее наносишь, она как бы, ну, сыпется, падает. И нас еще в магазине вот этот консультант предупреждал о том, что стекло камина надо будет закрывать очень хорошо. То есть его надо будет сейчас как бы тейпировать, там закрывать чем-то.
и вокруг это мраморную полку, иначе это все, штукатурка это вся насыпется, и потом ее только железным скребком, вот этим шпателем можно будет содрать. Поэтому по мрамору никто шпателем возить не будет, по стеклу тоже, представляете, да? Поэтому это надо сейчас все будет очень хорошо укрывать. Вот, ну а раз уж это все-то укрывать, значит, получается, что надо бы как бы убраться, ну, вообще так пропылесосить, полы помыть, укрыть это все, затейпировать и там, я не знаю, каким-то картоном. Она говорит, что очень аккуратно, чтобы там стекло это все. Ну, типа экрана сделать такого защитного. И пол вокруг, и короче. И, короче, мы подумали так, что ничего у нас не получается ни с какими кинами. Кина не будет, и поэтому надо убраться, надо затейпировать все. Надо продолжать мне красить окна. Потому что большая комната у нас с вами не сделана. Рамы у нас двойные. Не красили мы. И вообще я смотрю, что очень сильно зарос участок. Надо нам с вами покосить. В общем, вместо шопинга и кино будем с вами работать сегодня, и завтра приедут маляры. Ну, вот такие планы. Куда ехать они не знают. Нам надо с вами будет их идти встречать. Потому что здесь пока проедешь, доедешь. Ну, в общем, так. Ну, какие планы. Разрушенные. Ну, ничего страшного. Камин наконец-таки надо будет сделать, чтобы это в этом деле нам с вами поставить точку. Потому что до сих пор все еще то одно, то полка, то стенка. И вот это вот все тело камина. Вот, и когда мы это закончим, тогда будем думать, что дальше, про кино. Вот, за сколько они сделают, наверное, за день сделают, что там делать-то. Вот так, а сейчас мы будем с вами попробуем покосить. Но в моих руках наверняка газонокосилка не заведется, поэтому я сильно не обольщаюсь. Вот, немножко скосим. Потом уберемся. Ну, в общем, вы поняли. Вот так. Какие у нас сегодня с вами планы? Погода сегодня какая-то не пляжная, не хочу, надоело. Пляж надоело, купаться, все надоело. Ну что вам хочу сказать, завелось не с первого раза. Стесняюсь сказать, почему. Я не туда дергала. Вот, но здесь часть скосила. И мешают все эти тележки, все фигурки. Кристина пришла помочь мне и сказала, что хочет тоже косить. И тут же зовет меня. Нашла, где она? А вот она. А здесь у нас вон кто. Видали? У нас маленькая ящерка, маленькая. Бабушка когда-то говорила, что здесь целое поколение ящериц у нас вот всегда. А это маленький детеныш, ну совсем крошечка. Куда ж ты свалилась-то? Ой ты, боже мой. Ой, теперь аккуратно косить, аккуратно. Беги, беги, ребенок. Беги, ребенок, беги. Ой-ой-ой-ой. Ну пошли, Кристина, поможешь. Хочет косить ребенок. Все, приходишь на кухню, она, я тоже. Учи меня. Я тут, учи меня. Ну давай. Кристина. А, нет, у нее там свое спасение ящериц. Если очень тяжело идет, вот эту прижми, она поедет быстрее. Только очень быстро, тогда поменьше. Напомогалась. Ну что, у нас с Кристиной вроде получилось. Теперь мы это дело все сейчас вытряхнем в мешок и увезем. Здесь такой есть датчик. Как-то так это тут было. Не помню уже ничего. О, травы сколько. Сейчас опустошим. Вот так. Вспомнила. Смотрите, сколько. Сейчас мешок, и потом надо увезти это все.
О, целый, смотрите, какой мешок. У кого кролики? Отдаю траву. Так, все, скосили. Теперь все фигурки обратно. Марта опять шапка. Ой, знаете, теперь новенькая мода. Надо каждый день мыть шапку Марте. Потому что кто-то изволит обкакивать все это. Сейчас будем с вами пылесосить. Вот этот вот половичок нас очень хорошо здесь выручает на даче. Вот в смысле, когда это, знаете, посушить что-то твердое, в смысле тяжелое. Вот, но сейчас мы здесь с вами будем все мыть, а половичок надо выстирать и на солнышке просушить. Так, более-менее у нас здесь с вами. Чищу вот этим средством. Между прочим, купила, по-моему, в Lidl. Такое дешевое, знаете, хорошее. Мне нравится. Так, а теперь идем половик стирать. Так, все помыли. Губку выкидываю. Новенькую сюда. Все, выстирали. Очень, знаете, хороший, он так впитывает. Какую-нибудь тяжелую жаровню там или кастрюлю. В эту сушилку не сунешь. Бокалы там, чтобы на мягенькое. Вот с этим половичком очень хорошо. Я говорила вам, что буду вот испытывать и делиться с вами, как вот это вот. Про половичок, который для впитывания влаги в холодильнике, а в отделе фруктов и овощей зелененькие такие половички, помните, покупали? Про него поделюсь попозже. Впечатление мне тоже очень нравится. Впитывает влагу на ура. И ничего не гниет. И так хорошо, мне понравилось. Так, ну что. Теперь мы с вами будем пылесосить. Надо пыль вытереть. Пропылесосить. И полы намыть. Как колокольчики, правда? На балеринок похоже. Половички стряхнули. Теперь будем пылесосить, мыть полы. В общем, сейчас мы с вами здесь быстренько. И потом надо закрывать стекло. И вот это все готовится к малярам. У нас разделение труда. Мы с Кристиной пылесосим и моем. Мама готовит. Что-то там она вкусное такое делает. Еще полы помыть, пыль. Половички вытряхнули, они здесь висят у нас со шкурками. Все, теперь полы. Опять Кристина. Сегодня все время попа Кристина в видео. Полы намыли, Кристина принесет шкурки попозже. Теперь наша задача с вами закрыть вот экран этого стекло камина. Вот я нашла такой большой пакет, Юск у нас когда-то был. Он уже склеен и уже чего-то закрывал. Вот я думаю, если его сейчас на тейп малярный, вот так вокруг стекла. Шпаклевку приготовила. Это наш с вами цвет. Вот такой. Вот здесь ведерки. Шпаклевку надо размешать. Декоративная, колорированная. Так, и потом закрыть еще вот это надо. Мрамор тоже. Камень все-таки натуральный. Хочется его уберечь от всего. Ну вот так у меня вышло. Нашла этот пакет.
Он здесь даже частично, а как это? Частично закрывает полку. Но все равно для полки надо еще. И вот этот нижний камень, и пол вокруг. Ну, пол, да. Ну, в общем. Вот наша с вами работы, площадь. Я не знаю. Так мало шпаклевки, мне кажется. Вопрос в том, сколько раз мазать. Не знаю, мне кажется, наверное, 2. А бог его знает. Я не знаю, я от малярши вообще вдалеке, от малярии. От малярии. Короче, я очень люблю такие, кстати, работы, когда делаются. Эти, наверное, решетки все снимут, дверцу снимут. Там стоит этот мотор и датчик температуры на включение воздуховодов. Так, ну, для полки еще ничего не придумала. Пока чем закрыть, кроме как обычные газеты, что ли. Может. Все, я упаковала. У меня упаковано. Готовенько. Ну, пол только надо вокруг, конечно. Потому что на пол тоже будет лететь, наверное. Все. Кино не будет. Закрыт камин. И будет работа. Я надеюсь, они приедут, они только пообещали. А то если будет холодно, не растопить, придется все распаковывать. Но будем надеяться.